Правильно снимаете шлицы. Да, вот так он берется, откидывается, хлопс, хлопс. Потом из шлицов его вот таким макаром. Вот так вот раз, на себя тянешь, хоп, все. То есть он далеко, его видно хорошо. Раз. Новый хлоп. Также шлицы раз, насаживаешь. Это, хоп. На места раз. Раз. Элементарно. Ватсонскому. Ничего сложного. Большинство на машинах так, есть только 4 зачем.